Тем временем расследование уголовного дела в отношении четы Храпуновых завершено. В Национальном бюро по противодействию коррупции заявили, что в ходе предварительного следствия добыто достаточно улик, доказывающих преступление семьи экс-акима Алматы. Среди подозреваемых супруги Виктора и Лейлы Храпуновы, их родственник Аяр Ильясов, а также другие пособники. Их подозревают в создании и руководстве организованной преступной группы, хищении госимущества, получении взяток и отмывании преступных доходов. Общий ущерб государству оценивается в более чем 300 миллионов долларов. Нацбюро уже дважды извещало фигурантов дела через зарубежные СМИ о явке на следствие, но никто так и не пришел. Следователи добавили, что Храпуновы, которые длительное время скрываются за границей, уведомлены об окончании расследования. Теперь доказательства передадут в прокуратуру и дальше в суд. И, судя по всему, процесс, как и в случае с Аблязовым, пройдет без участия его главных фигурантов.